Так, привіт світлічки. Ми продовжуємо записувати відео відгуки про те, як пройшов наш базовий курс водична астрології. Нова версія, в якому у нас записано 500 годин, на який зайшло приблизно 100 людей. До кінця якого курсу дійшли тільки 14 людей. От ну і виросли два куратори групи. От, тобто, можливість в людей навчатися була. От ну хто нею скористався, хто не скористався. Стане це одна з тих людей, хто скористався цією можливістю, от е, також. Коли люди приходять на навчання, взагалі коли створюється якась нова група, люди себе дуже ведуть по-різному. Ну і е, кожна людина, яка заходила на навчання, тобто ну, знає, зв'язані якісь спогади і так далі. от, ну, якісь події, якісь цитати, фрази, от, якась певний тип поведінки. Тобто, в кожного це якимось чином проявляється. Я дуже пам'ятаю, як ми навчання тільки почали навчатися. от, Ну, є люди більш відкриті, от, ну є категорія людей, які скорпіони, вони скритні, то заховано вони так усіх полегше так, Такі є, от да. Ну і я пам'ятаю, що Світлана, от особливо перше заняття, як було, тось тобто, вона так включала камеру і так ховалася там в сторону. Так на нема. все, я заховалася там. Ну, але потім вже далі, далі у нас група вже почала знайомитись, ближче один з одним. І, от та і вже тоді, от така, як кажуть, оттіпель вже була. От. Ну і загалом е, е, є знаки, ну є люди більш відкриті. Є скорпіони, це люди скритні. Вони такі важко зрозуміти, що вони там думають. Вони завжди так собі, десь. Так, да, то Світлана мені запам'яталась тим, що я кажу, перше заняття вона так в стороні, все так, не скажу нічого, все, так все в стороні, але потім далі. Вже, як сказав Юрій, що стала в нас вже сім'я астрологічна, да, і то вже вже була атмосфера в цьому в групі зовсім інакша. Да, Світлана, доброго дня. Доброго дня. Так, як, це все, як це все було у вас, розкажіть, з вашої сторони, як це все відбувалося. Мені дуже допомогти курс самооцінки розкритися. Mm -hmm. а, когда мы просто с, э, смотрели на себя со стороны, вот этот курс действительно открывает э, все потаенное, о чем ты думал и не думал. Это настолько, э, ну, курс подбюдит э, трансформационный, но без самооценки он как дополнение очень важный, очень важный в этом все даже затронуть эти детские проблемы, все, и шаром за шаром все снимается, и ты становишься более таким здоровым, полноценным, открытым человеком. А мне вот, вот, мое вот это вот состояние, как я закрытости, дело в том, что я всегда такая была вот... Я не понимала, почему. То есть я прихожу в новый коллектив, я сижу в стороночке, подальше я знакомлюсь, я не проявляю себя никак, а потом уже в процессе идет доверие, идет как-то уже потихонечку, я становлюсь своей среди своих, и мне легче становится. А теперь, когда я поняла, что я скорпион, и это мне просто природнее, я не могу по-другому, я вот так себя проявляю, поэтому очень даже все нормально и понятно стало. Вообще курс дал мне очень познание себя, почему я реагирую так, почему я реагирую так. Я перестала совершенно перевоспитывать вокруг окружающих людей, влазить, вмешиваться, советовать. И я это все отпустила, наблюдаю. Сейчас смотрю, как это все человек хочет меняться, не хочет. Курс просто до такой степени информационный, что твое сознание, мышление, все меняется, ты меняешься, вокруг все меняется. У меня вот идет постоянно такая ассоциация, как карточный домик, вот оно все так вокруг тебя постоянно меняется. Я стала спокойнее, я стала уравновешеннее. И меня какие-то ситуации совершенно не выводят. Я воспринимаю людей так, как э, их, я понимаю, что это их не природа. Он, и он, если с агрессией идет на других, то, ну, он явно ему ну, может ну, я не то чтобы жалею, но я понимаю его, почему он такой. У него неудачи, неприятности, а он сливает все на других. У него может что сильно болеет, но не проявляет себя. Но вот эта агрессия от него излучается. И я научилась на эту агрессию не реагировать. То есть я вот как-то с пониманием стала относиться к вот этому. Mm -hmm. Что еще? Учение это про душу. А как что мы все душа. И дети мои душа. Я просто тоже стала наблюдать за ними, как они в этой жизни становятся, учатся, как они умеют реагировать между людьми. То есть я не стала вмешиваться, перестала вмешиваться в их жизнь. Перестала направлять так, как мне надо. Я просто наблюдаю. Вот. От питання таке, що ви сказали фразу таку цікаву, так, що знання про душу. Дивіться, чи можна вивчати джотіш і не знати науки про те, що ти душа? Ні. Це неможливо, тому що я самостійно вивчати вот, джотіш... И у меня был такой посыл, я вот не понимала, вообще ничего не понимала. Ну, вот мне, моя тяга к ней была для меня непонятна, почему мне хочется эту, Понятно. вот эту эзотерику, вот, но тянет меня всегда. И когда я начала, вот просто посыл такой у меня был: Вселенной, Богу, я хочу, вот пошли мне вот учение, у учителя, и выпадкова. Вы просто у меня в ленте появляетесь, и я слушаю ваши э, ролики о знаках зодиака одного, второго. Слушаю, слушаю. Потом раз и учеба. Вот приглашение на бесплатную. Я, конечно же, со своей подозрительностью думала, где ж подвох? Где подвох как это? Но я знаю, что это такие знания очень ценные, они глубинные. Это ну, как, как это бесплатно, когда ну, я так аккуратненько э, э, заходила в этот курс, много очень людей, все там как-то высказываются, такие вот продвинутые. Я думаю, ну буду наблюдать, буду смотреть. Как бы я тоже, если я уже попала, но ну, думаю, все, что от меня зависит, я буду делать. И тут а. условия, что нужно постить, репостить, отзывы во всех соцсетях. А я это так не люблю. Я думаю, ну, и ш, ну, эти же знания такие ценные. Но, mm. Ну, это было равно, равноценно, потому что мне это тяжело. Ну, я не люблю это делать. Но я вот себя как бы ну, заставила. Думаю, это тебе, ну, значит, так надо. У тебя испытание тебя, чтобы ты это сделал. Я пошла на это, и я очень рада, что я... Э, не, как, не, не спряталась в кусты, не, не пошла на, на вот такое соглашение. И потом это ну, читание мантр, это тоже испытание. Это вот, а я понимаю, без этого никак, но ну, ну, никак оно не откроется. Это очень идут, идет перевоплощение такое, вот этого осознания через мантры, через духовность, через уроки пишешь, читаешь, эти книжечки собираешь, это все так, это важно, это очень важно, это чтобы понимать природу человека, чтобы себе сразу помочь, а потом может советом, ну я еще до уровня не могу себя, чтобы я кого-то могла перенапрять, хотя люди приходят сейчас такие, что просят совета, ты даешь, но ну, видишь, ну, не готов он меняться, не готов, ну, не лезешь, никуда не влазишь, просто даешь совет, попробовал, услышал, а некоторые говорят, а ты сказала вот так вот, и это, ну, спрацювало как бы, ну, вот так. Окей, okay, ну, вы бачите, то, что было две группы, 25 и 26 вот, и вы были в 26-й группе, вот, ну, я дав людям возможность научаться бесплатно, вот, ну, кто-то возможностью использовался, кто то использовался. От, також ви бачили те, що ну, на перше заняття було записано 54 учасника, от, десь більше 20 туди ще зайшли. От, ну, і через два тижні 15 десь звідти вийшли, просто вийшли. Ну, от, знову ж таки, ви бачили те, що ем, приблизно третій місяць навчання, я що говорив, той, хто не співає мантри, вилетить з групи. І так і сталося. І mm -hmm. так і сталося, тому що люди приходять до мене з претензіями і кажуть. Петро, запхайте в мене знання. кажу, ви мантри співаєте? Ні. Ну то як я запхаю? Я не можу цього зробити. Yeah. У людей можливість була. Як хто не скористався, так і скористався. Що от ви казали, то, що переставили перестали встрягати в чиїсь стосунки, да, там чомусь ну там вла влазити в яких до якихось людей? Ну там скажімо, порушувати їхні кордони, да, і там нав'язувати якусь свою думку. От я казав про те, що джоті ж допомагає пізнати себе та налагодити стосунки, не? от як ця от грань, от вона ще відкрилася у вас, ще проявилася? Тобто ну, пізнання себе знову ж таки гороскоп аж не змінився. Він який був такий лишився. Да, да вы еще... таки говорили, что не пугайтесь, если вы видите что-то плохое, и не радуйтесь, если увидели что-то хорошее. То есть, какой бы ни был гороскоп, плохой или хороший, человек э, от того, как он меняется, меняет свои привычки, меняет свой образ жизни, так оно и меняется. Можно плохой период пер пережить и не заметить, а можно так встрять, что. Опять же, к джиотиш э, идут люди, которые. Ну, по-любому что-то пережили в жизни. Им тяжело, они ищут вопросы. И находят, если кто ищет, тот всегда находит. Когда ты, когда ты винишь всех вокруг и в своих бедах, и не видишь, что, может быть, надо менять, ну, себя поменять, тогда ничего человека и не меняется, все-таки остается. А это действительно такая, такой курс, Ну тут бонусів просто немерено, просто немерено, только просто не и Тока жтока ну, ну і этого и делай, ділай, хотеть, хотеть меняться. Знову ж таки, тут він піднімає три теми: то, що я казав, планети, знаки будинків. Тобто, у вас є тепер розуміння, що ну, якщо раніше в голові була просто каша, то зараз воно дає, yeah. то, що це є дев'ять енергій, які впливають на 12 сфер життя. За допомогою 12 знаків і 27 нашата. І вас починає наставати порядок. Розумієте, ага, тут я можу підрегулювати, тут не регулюється. Ну тут вже бонуси або мінуси якісь, ну вже є. Все також як ви кажете, що я сьогодні проводив консультацію з одною жінкою. В неї висхідний знак Терези. Ну от і ну, вона в колективі, коли працює, каже на неї кілька людей постійно там сикають, тупають, розумієте, кажуть, ну ти можеш успокоїтися? Він каже, не можу. А в неї висхідний знак Терезиї, вона в першому, куди? Яке заспокоїться? А їй пробують переробити. Сиди тихо, не висовуйся, не шуми, сиди. Ну куди Терези не сиди тихо? Тобто це ж неможливо. Це точно. Просто ще що мисли скачуть. Забила. А Керина сказала, да. нас на этом на курсе. А сказала, да, что кажется, хочешь, что то человеков сказать, то гороскоп, Ну что буду казати. Да, еще опять, гороскопы, когда смотришь, ну вообще не случайно тебе с этими, не случайный муж, не случайные дети еще показала, что у нас все участники, когда мы открывали гороскопы, у всех насколько похожие есть комбинации, и мы действительно все должны были встретиться на этом курсе, учиться друг у друга. Очень дружный коллектив, очень поддерживающий все. Ну, вам очень велика подяка, что вы вот как бы каждого участника еще просто не просто поддерживайте, а если видите, что кто-то хочет, тяжело ему идется, ваша поддержка всегда ощущается. Вот. Вы не передаете, ну, куратор, кураторы у нас хорошие были, но вот основные все вещи. Все уроки из урок идет с вами. Это очень важно, что вы не где-то там наблюдаете, а вы непосредственно с нами постоянно на контакте. Вот это очень важно. Ну да, да, да. Ну, Шадович, смотрите, вы можете, бачите, вы сейчас уже прошли курс, вы понимаете, что такое энергии планет. От справа в тому, що от ну є багато експертів, які проводять курси. Вони у нас йдуть по Меркурію, по Венері. Знаєте, там потусіть, потижнячі, там, знаєте, чайку попити, піроженку поживати, як би то, то все потрібно, да от в мене курс він іде, от іменно пакету. Ну тобто він глибокий, він важкий. Я не можу сказати, що він легкий, він важкий, тому що ну, ми працюємо по системі астрокоучингу. І рахуйте, що от ви зайшли на курсі 15 місяців. Це глибокої роботи над собою, причому з розумінням всіх процесів. Ну зараз спілкуючись з вами, розумієте, що я можу стати теоретичну частину там, ну за годину. Mm -hmm. Але от люди приходять, кажуть: так що там вчити? Планета знайки дома. Ну все ж понятно. От, а коли проходять на курс, проходить рік часу, вони таке а, так от оно, що. Я кажу: ну так. Ну я кажу, ви, коли починаєте розкладати це все по поличкам, наводити порядок, ви розумієте, що а там розсипалось, там розлилось, там впало, там треба порядки поновити. І ну ви просто ставили це все по місцях, розуміли процеси, ну от, і все. Оце я кажу. Да, процес. Було що це не ось ці розбори дня. Как вы показывали эти аж как эти таблицы, как это все работает. На, на дальней карте солнце одно, оно может быть такой якости, и, и слабое или сильное, еще и по этим шкалам. Это настолько все обширно, только вот успевая это все захватывать, и глотать, и прорабатывать. Это ну, ну, просто сумасшедший классный курс был. И я уже просто без этого, я уже не вижу своей жизни, без познания, без постоянного. У меня вот сейчас был зимний период, каникул, и я уже просто сейчас как сголодалась за вот этим всем Дом, ну, тут дома на каникулах, расслабление, а вот опять хочется зануриться, хочется этих исследований, хочется всего. Вот. Здорово это. <решу> как жертва Марина наша, наставница, вона каже, что каждый альцгеймер нам не светить. Да, это такой мозговой шторм постоянно. Это классно. Да, так что... Периоды меня еще очень сильно поразили. Я просто, когда ты смотришь, и когда твои изменения в жизни совпадают с периодом, Ну, то есть это все практическая настолько наука, но все вот показано и ты уже ничего ну как почему ты так поступал почему ты такие перемены у тебя были для чего как и когда ты знаешь это уже и ты наперед можешь ну не соломку подстелить но хотя бы быть готовым хоть, хоть как-то и и плюс с молитвами с мантрами сознаниями это все будет намного легче я да, в будет, вообще, я даже не могу это представить но это думаю это будет Дуже цікаво, там буде ще цікавіше. Тобто, якщо зараз перші курси такі ми скажемо, великі валуни там каміннями великі розбирали, то зараз вже будуть менші камішки. О третій рік навчання, там пісочок будемо вже пересипати, там буде ще дрібніше. Так, воно з кожним разом все таке, знаєте, збільшувальне шкло, все буде більше і більше і більше. Так що так, добре, Слава, дуже вам дякую. От добре. за те, що ми знайшли час, так що всім. Я обожаю, чтобы к вам пришли ученики, которые хотят меняться, потому что та трансформация глобальная будет и в вашу карму, и в ихнюю. То есть ну, все равно будут и отсеиваться, но все равно люди, которые хотят найти ответы, они найдут вас, так как и мы нашли. Мені що сподобалось пам'ятаю. Пам'ятаєте, пам як був анекдот спочатку, да, як всі, хто ну, проходили на курс, да, і всі переживали, там буду я вчитись, не буду, От, і всі, всі казали одну фразу: випадково попали на мій курс? Випадково, так, так. і я казала, випадково. Але, але потім ми це все в гороскопі знайшли, в періодах, в транзитах. Я в вже, як вам попало в останній вагон? Ви вже якби набрали, закінчували, я як завжди, я у нас завжди, ну і також бачите, як стати, були люди, які завчасно записувались, да були хто mm -hmm. там вчасно прийшов, ви були в кінці останніх і так далі. Я завжди кажу, що я не даю нікому там перевагу, тобто я відношусь до всіх однаково, от і зі mm -hmm. всіма. Цю однаково, я міг тоді знати, що ви дійдете до кінця курсу. Ще були люди набагато сильніші, більш активніші, які вже й щось знали. Ну, от бачите, ви дойшли до кінця. Ну, я казав, я, я кажу, я вчив, просто я робив свою роботу, то що я мав робити. На виході ми маємо на виході те, що маємо. От і все, це велика подяка, що ви даєте кожному кожному проявляти себе і навчатися в своєму режимі. От, як он, як кожен може, хто то потихеньку, я потихеньку, хто та. Больше рухливые, хватает учебы у меня, надается нелегко, мне надо на повторах, мне это надо. Ну, в моем режиме я уже не я уже перестала себя измывать, потому что, ну, я поняла, вот так оно мне идет, значит, так и будет. Да. Оно дойдет, идет, оно двигается, и научилась быть благодарной я очень часто обесценивала, вот что, ну, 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 я получила знание, что ну, все такое не знают. Да не знают это. И я буду по мере своей возможности нести свет для людей, для других, как, как, как это получится. Благодаря вам. Да, я передаю своим наставникам подяку, потому что сейчас мои наставники мне помогали, сейчас я помогаю другим. Ну, как я говорю, что да, що... Я казав, що я ці, ну, я колись вивчав маркетинг в Онвеї, дану з ну схема та сама. Да? Тобто, вивчив за цю за цей рік 14 людей, тепер ті люди світять іншим. Ну що потім ви когось будете навчати, хтось буде світити іншим і так далі. Окей, хорошо, дуже вам дякую. Да, хто дякую. ще да, якщо у вас ще сумніви є чи записувати ще ні, то я думаю, це відео вам допомогло зрозуміти, що нема чого сумніватися, потрібно вчитися, mm -hmm. тому що да, це знання, які вам знадобляться. От які знадобляться. Ну так як я казав, і повторюю, говорити про те, що знання джотіш це як основи з якогось ну основи медицини, тобто обов'язкова наука, це ну, у нас в школі вчили годинник. От, джотіш це той самий годинник, і вам потрібно знати, який час, коли в який. Час, что краще робити, Так что так. Слава, дуже вам дякую, вот всем дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.